Помните такое состояние молитва без слов? Молились? Можете помолиться молитвой без слов? Что это такое? Как вы молитесь молитвой без слов? Скажите мне. Состояние радости, ощущения. Какие ощущения? Состояние радость такая, благодарность вот Богу за все, что есть. Вот эта радость, она наполняет. Состояние тишины. Ребята, это работа ума. Молитва без слов – это когда ты ощущаешь потоки энергии, при этом не характеризуя их, но ощущая от этого блаженство. Вот это молитва без слов. То есть, когда ты просто вот находясь, очень хороша, кстати, молитва без слов на рассвете, когда становишься в том месте, где тебе никто не мешает, и ощущаешь потоки, которые пришли в мир. Ощущаешь, и это ощущение у тебя поднимает волну радости. Причем поток не один, много. И ты целую палитру этих потоков ощущаешь, но при этом ты их не тестируешь умом. Для этого лучше всего, опять же, отключиться от ума. Знаете, почему на рассвете очень хорошо вот такая молитва без слов? Ум спит, сознание проснулось, а уму не до мыслей, он еще в ауте. И в этот момент, когда вы выходите, сознание чисто считывает энергии, и вы можете молиться без слов. Понимаете, интересно? А вот уже позже, когда ум проснулся, он вам подсказывает умные идеи. Типа, молитва без слов. Так, считываем энергию. Энергию, я считываю энергию. Вот она энергия, вот она пришла. Я ее считываю, считал. Все, помолился. Где-то, извините, я так грубо так сказал, Аллочка, Да, сказал. нет. Да, где-то вот так. Поэтому очень важно, когда вы что-то вот делаете без ума, вы ощущаете это образами. То есть это невозможно сказать, это потоки, вы ощущаете. Это все равно, что человек, который не имеет образного мышления.